Рыба на рыбу. Ловили хальбота, поймали краснючего окунечка. Ну что, поздравляю. Все, маленький хотел это съесть такую рыбу. Да. Все, переезжаем, не забрасывай. Красавчик. Давай, Жень, что, силенки кончились, на? Не хочу быстро. Не хочешь Дергает? быстро. Вот посмотри на Алексея, блядь. Вот это рыбак там. Какие руки накачанные. Держи палку. Это Женя, да? Вот. Бери эту бомбочку отсюда. Как Леха говорит, булочку на завтрак. Мы хоть мало ловим, но 4 дня подряд по 2 раза мы кушаем рыбу. Это точно. Все, давайте. Нам хорошей погоды надо. У нас все есть.